все отболеет. И мудрый говорит: каждый костер когда-то догорит. Ветер золу развеет без следа, но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода. Раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер взовьется до небес. Тот был умней, кто свой огонь сберег. Он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ. Ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все дорешено. Еще не все разрешено. Еще не все погасли краски дня. Еще не жаль огня. И Бог хранит меня.